В середине сентября в паблике «Ладейное поле» и «Подпорожье» появился пост. Меня зовут Валентина Белли, я приемная дочь. Я родилась в Ладейном поле на улице Ударника, 3А. Настоящее имя Викторова Валя Викторовна. Ищу своих биологических родителей. Это улица Ударника, 3А. Отсюда в 1996 году Валю забрали в детский дом. В 2013 году закон Димы Яковлева запретил американским семьям усыновлять детей из России. Позже такой возможности лишились страны, разрешившие однополые браки. С тех пор прошло 8 лет. Иностранное усыновление из России практически прекратилось. Но растет другая цифра. Итальянцы, новозеландцы, американцы и другие российские дети, усыновленные в 90-е за границу, вырастают и начинают искать информацию о себе и своих корнях. Зачем они это делают? Сложно ли это? Это 4 истории про поиски. Валентине Белли повезло. Под ее постом спустя несколько часов появилось 50 комментариев, общий смысл которых мы помним такую девочку и ее родителей. Сразу вот так блеснуло в голове, так я понимаю, про кого идет речь. Девочка родилась в 90-х. Мама, которая из Потанина, но потом оказалась в Ладейном поле. Звали ее Маша. Так это Маша Колотушкина. Нашлись фотографии. Мама Вали, Мария Колотушкина, окончила 8 классов. Затем ПТУ, работа в совхозной столовой. Красивая, она была, конечно, красивая. Она была такая высокая, вот я ее помню, она и в школе была, она ростом выделялась, она была высокая, у нее были такие кудрявые волосы, русые кудрявые волосы. Мария встретила мужчину по имени Виктор Викторов, родила Валю. Но семья была неблагополучной, оба крепко пили. Всем привет, я Саша, я в Новой Зеландии. Я родился в России, мне было 2 года, когда я был усыновлен в Новую Зеландию в 1994 году. Сейчас я работаю на телевидении, а параллельно помогаю другим усыновленным по всему миру, объединяя их через свой проект. Дай ему скорее, дай, скажи на, да к дяде дай, на, скажи на, спасибо, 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 ой, молодец, ох и Гена, крокодил, хорошая игрушка. На этом видео мне 2 года, я ничего не помню, но это очень милое видео. Наверное, это даже первое видео меня, которое было снято. Поэтому оно особенно ценное. Но я не помню ничего оттуда, ни единого воспоминания о том времени, ничего. Я не помню ничего. Саша Александр Гилберт спустя 23 года нашел своих кровных родителей и встретился с ними. А еще помогает тем, кто ищет своих родных в России через проект I'm Adopted. Говорит, самый действенный способ – это все-таки соцсети. Я понял, что лучший способ проводить поиски без официальной переписки – искать именно так, через соцсети и людей, потому что официальный путь может оказаться гораздо более сложным. И можно ничего не найти в поисках документов, потому что они не всегда доступны. Я зарегистрировалась, когда была в гостях у подруги. Она зарегистрировалась, пока была в гостях у наших общих друзей. Прямо вот так, с телефона, по кнопкам блам-блам-блам. Мне кажется, она не вполне осознавала, что делает в тот момент. При помощи Google переводчика я написала свое имя, фамилию, что я ищу маму и папу, и опубликовала на странице группы «Ладейного поля». И после этого я 2 дня плакала. Это та самая Валентина Белли Викторова и ее друг Лука. Валя говорит только по-итальянски, Лука нам переводит. Что же произошло в далеком 96-м? Я помню, что мы жили с родителями в очень маленьком доме. Там не было воды, и нам было нечего есть. Я попрошайничала, мне помогали люди на улице, они давали мне еду. Как раз после этих эпизодов меня забрали и поместили в приют. Здравствуйте. Это вот получается та самая квартира, номер 10, по улице Ударника, где жила Валя с семьей. Сейчас здесь живет Станислав, он тоже
из детского дома, и ему эту квартиру дали от государства. Жила девочка Валя, и вот в 95-м году, получается, ее забрали в детский дом у неблагополучных родителей и ее усыновили. Собственно, она написала в группу «Ладейное поле». Ты помнишь, как впервые встретила своих новых родителей из Италии? Я помню, что однажды пришел какой-то мужчина, взял меня, посадил в машину и отвез в аэропорт. И там я впервые познакомилась со своей новой итальянской семьей. Серьезно? Как это было? Я была для них как подарок в коробке, сюрприз. Ее приемная мама сначала подумала, что Валя мальчик. Потому что она знала мое имя Валентину и была уверена, что это имя мальчика. Но мужчина из приюта сказал: нет, это Валентина, девочка. Это 97-й год. Как вы думаете, могло ли такое Слушайте, быть? вот про аэропорт я как раз подумала. Сейчас это вообще не представить, да, потому что обязательно в присутствии психолога должны, значит, потенциальные родители познакомиться, да, значит, устанавливается контакт, надо несколько раз прийти в учреждение, значит, ну, соответственно, значит, пока там все документы и так далее. Вот, ну, может быть, это какое-то было очень такое пробивное итальянское агентство. Они провели свою первую совместную неделю в Петербурге, а затем в Италии Валентине устроили большой праздник в честь приезда. Валя не знала языка, родители Флоры и Джина не говорили по-русски. Было трудно, но в итоге общий язык с новыми родителями и новой родиной Валя нашла. Учеба, работа, крепкая дружная семья, муж, маленький сын Исаия. Прошлое или текущее место жительства кровных родителей? Кто может дать? Кто может такую информацию Ну, предоставить? прошлое могут дать, соответственно, вот те документы, которые, да, значит, остались у усыновителей, вот, и, соответственно, через органы ЗАГС можно, соответственно, выяснить, ну, по крайней мере, по прошлым адресам, где, скажем, во время лишения там родительских прав человек находился, да, эти данные, они, собственно, сохраняются в архивах. Почему решила искать? Когда я сама стала мамой, во мне появилась смелость узнать свое прошлое. Валя была не единственным ребенком в семье. У Марии еще были дети. Старшие Катя и Дима, близнецы, от другого отца. Их усыновили в возрасте 2-3 лет. Они тоже попали в детский дом, и потом нашлись родители, которые их забрали. Валентина их ищет. Даже вот сейчас вспоминаю эту картину, она все время сидела на скамеечке, и все время она вот эти двойняшечки в одну коляску, один в одну сторону посажен, другой в другую, такие в платочках, раньше, знаете, платочки эти завязывали в платочках, чтобы не простыли. И вот они все время сидели, они такие очаровательные были, такие пухленькие, маленькие. Валя, я твоя родственница по Валентину, брату твоего папы Виктора. Вот твой папа стоит здесь, в серединке. Кудрявые волосы у него были. И он среди друзей. Он любил приходить к нам во двор. У нас было очень много ребят, и они собирались на скамейке. Была гитара, пели песни. Вместе с Любовью Черных мы идем по дорожкам нового кладбища. Здесь похоронен двоюродный брат Вали Викторовой, Саша. Он утонул в озере, когда ему было 18 лет. Родителей Вали тоже давно нет в живых. Мария умерла в 2005-м, Виктор позже, но никто не помнит точно, когда и где. Их могилы затеряны где-то на старом кладбище. Замерзла в ладейном поле, шла, видимо, может быть, не дошла, скорее всего, может быть, прилегла там на минутку, а получилось, как получилось, что она замерзла, и нашли ее уже мертвой.
спустя 30 лет американка из карельской глубинки решила отыскать своих родных. Мои русские друзья зовут меня Леночка. До 20 лет я не хотела узнавать свое русское прошлое. Елена Лизунова выходит на связь из Флориды. У нее очень непростая история жизни в семье, как кровной, так и двух приемных. Я родилась в Сегеже и просто болталась по улице. У меня не было никакого режима, правил, запретов. Моей матери никогда не было рядом. А когда она была рядом, она всегда была пьяная. Она была проституткой. Зимой я ходила от двери к двери, делала все, чтобы мой младший брат не голодал. Я просила еду у соседей, помню, как готовила кашу из снега. В 1995 году 7-летнюю Лену и ее 4-летнего брата Вову забрали в детский дом. Старшая сестра Наталья осталась с бабушкой. Мама периодически навещала ребят, но это приносило все больше боли. Она придумала историю, что президент Горбачев не разрешает ей забрать нас. И я такая думаю, какое отношение президент имеет к тому, чтобы ты забрала своих детей домой? Никакого. Не думаю, что он вообще знает, что мы существуем. Так что я понимала, что она это выдумала. И однажды я сказала, если ты не собираешься забрать нас, не приходи больше, это слишком тяжело. И она не пришла. Спустя 2 года в приюте Лену и Вову усыновила пожилая пара из Миннесоты – Дэн и Памела Джонсоны. Это было странное время. Вскоре Памела тяжело заболела и едва не умерла от пневмонии, а потому пара стала искать ребятам новых родителей, боясь не справиться. Ими стали Ким и Ребекка Хэрингтон. Так Лена побывала сначала Хеленой Дэниел Джонсон, затем Хеленой Кристин Хэрингтон. Далее в первом браке она стала Еленой Си Дойл, а во втором – Еленой Си Болл. После развода снова сменила имя на родное – Елена Лизунова, чтобы больше не менять его никогда. Одновременно с этим Лена при помощи переводчика написала пост ВКонтакте. И случилось чудо. Ее родная сестра нашлась. Нам удалось с ней связаться. Где-то в карельской группе у нас тут был какой-то пост, что дети из Карелии ищут, то есть, усыновленные, ищут родственников, сестру точнее. Я просто написала, что я сестра, то есть я стала читать, написала, и там уже, конечно, мир сошел с ума вокруг. А вы уже виделись с Леной по скайпу или лично? Нет, мы переписываемся, потому что я не знаю английского, скажем так. Для меня это тяжело, то есть и она русский особо, то есть, А что бы вы сейчас сказали ей и Вове до того, как они приедут? Что я люблю их. Надеюсь, что мы увидимся. Остальное все потом скажу. Here we go again, holding back tears, talking over phlegm. All I've had is my notepad. When things got bad, whether I was mad or sad, I could always come to my notepad. Till today. My name's Yuri. Меня зовут Юрий. Забавный факт. После усыновления меня звали Джордж, чуть меньше года. Но я отказывался и упрямо хотел называться своим именем. И моим приемным родителям пришлось сменить мне имя обратно на Юрия. Я ищу свою кровную семью с 2007 года. Юра родился 1 февраля 1989 года в Нижнем Тагиле, через 10 месяцев после своей сестры Юли. Их маме, Ольге Александровне Солдатовой, было тогда 17-18 лет. Отца звали Юрий Викторович Бородин. Простой поиск в Google и Яндекс, посты в соцсетях, к сожалению, результатов пока не дали. Они много пили. Об этом сказано в судебных документах. Тогда еще были программы лечения алкоголизма. Я сам не помню, так как был слишком мал, но ее отправляли на лечение по такой программе. Но подробных записей об этом не сохранилось. Была ли она там вообще, как долго? Как ты думаешь, ваша мама, Ольга, она вас любила? Я думаю, да, любила. Пока я рос, я был уверен, что любила. Но потом прочитал документы, где было сказано, что она совсем не навещала нас. Оставляла детей в квартире одних на много дней. И я такой, а любила ли? Но тут дело в некоторых нюансах. А она брала и увозила нас с собой туда, где мы могли быть в безопасности, старалась держать нас в тепле и накормленными. Но ведь вместо того, чтобы таскать нас за собой, она могла бы просто забыть нас, бросить нас где-то и уйти. Я думаю, любила. Вот такая история Юры. Что посоветуешь? It's a very, very
Это очень трудный вопрос, это очень сложный случай. Что посоветовать? Непонятно, к кому обращаться. Распространенная фамилия, длительные поиски. Я часто сталкивался с подобными случаями. Ты хочешь их поддержать и помочь, но, честно говоря, у меня нет четкого совета, потому что все зависит от случая. Можно связаться с приютом или детскими домами в районе. Они могут что-то знать. Я когда-то пытался звонить в детский дом. Мне ответил мужчина: «Привет». Я спросил: «Вы говорите по-английски?» Он сказал «нет» и повесил трубку. Я такой: «Окей, вот это я поискал, называется». Есть еще одно отягчающее обстоятельство. В 2006 году на руководство образцово-показательного детдома номер 3 завели уголовные дела, в том числе по статье «Истязание с применением пыток». В Нижнем Тагиле продолжается расследование уголовного дела по факту издевательств над детьми. Воспитанников детдома били, морили голодом, заставляли спать на голом полу. Там была маленькая белая комната, меня там часто запирали. И однажды, когда меня в очередной раз отправили туда, одна из воспитательниц забрала к себе домой мою сестру. Когда сестра вернулась, она рассказала, что воспитательница обращалась с ней как с рабыней или прислугой. Позже решением областного министерства образования детский дом был расформирован. Возможно, в Нижнем Тагиле сейчас живет кто-то, кто помнит тебя или знает что-то о твоих родителях. Ты можешь сейчас к нему обратиться. Что ты ему скажешь? Меня зовут Юрий. Кричу в темноту, пытаясь достать звезду с неба. Похоже на то. Я надеюсь, что кто-то помнит что-нибудь или кого-нибудь, понимаете? Прошло очень много времени. Шанс очень мал. Но я надеюсь, что, может быть, кто-нибудь узнает меня. Может, да, может, нет. Каждая дорога, которой я пытался пройти, ни к чему не привела. Я не знаю, что сказать. Я не собираюсь сдаваться. Я просто пытаюсь найти, откуда я и где мое место. Каждому из героев я задавала вопрос: какое твое личное почему, твоя личная причина начать поиски? И вот их ответы. Я чувствую, будто собираю пазл. Я восстанавливаю по кусочкам свое прошлое, потому что я имею право знать. Потому что даже несмотря на то, что моя кровная русская семья была бедной, практически разрушенной, у нас было много проблем, это по-прежнему моя семья. Я попробую объяснить это для американцев, потому что, мне кажется, меня не всегда до конца понимают. Я пытаюсь найти свое племя, кто и откуда я родом, потому что куда бы я ни отправился, я чувствую эту связь. Я жил в Висконсине, я жил в Лос-Анджелесе, в Сан-Диего, Майами, но я никогда не чувствовал, что я дома. Семья есть семья, несмотря на то, что я не хотела иметь ничего общего со своей матерью, потому что я уже давно приняла тот факт, что моя мать никогда не будет тем человеком, которым я хотела ее видеть, потому что теперь ее нет живых, и это абсолютный конец для нас. Я никогда не смогу узнать ответ на вопрос «почему?». Почему ты не заботилась? Почему ты не любила меня? Может, любила, может, нет. Мы никогда не узнаем, но это больше не имеет значения. У меня есть сестра, а у нее есть сын Рома. Я хочу встретиться с ними, воссоединиться, но уже не как маленькая девочка. Это будут двое взрослых и две совершенно разных истории. У меня было много вопросов, и я хотел получить ответы. Это было мое почему. И я рад, что получил все эти ответы.